Зашли посмотреть, какой ремонт предлагает застройщик. Сделаем небольшой обзор, сравним планировку от застройщика с нашей планировкой. Так, ну это маленькая студия небольшая. Это стандартный у них санузел такой. В углу делают душевой поддон. Вот такую небольшую раковину делают с зеркалом. Дальше у них здесь унитаз. И перед унитазом стиральная машина. Не сказать бы, что сильно удобно. Так как санузел небольшой, нужно стараться максимально использовать все пространство. Если сравнивать с нашим санузлом, мы поработали над эргономикой. Допустим, у нас душевая кабина идет от стены до стены. При этом у нас в стенах будут полочки встроенные. Унитаз мы перенесли в эту зону. Стиралка у нас вообще будет на кухне. И напротив унитаза у нас будет раковина, но она будет как бы от стены до стены, будет занимать все пространство. Зеркало также будет с полочками, но сделаем побольше. Также у них никаких запилов под 45 градусов нет. Здесь, то есть, уголки алюминиевые. Мы все-таки в наших ремонтах делаем запилы под 45.